стареющей Мизулиной готовится достойная дублерша. Почему штатную дуру заставляют петь Мурку на Первом канале, умножая ее бесконечно мироточащие глупости? Мы знаем, кто это делает, но мы спрашиваем, зачем? Ответ прост. Все ради народа. Шапито, кадровое обновление, согласно запросам плебса. Стареющих клоунов должны сменять новые звезды. В номенклатурно-артистической обойме потребен полный набор для всех жанров и на все вкусы. На роль пугала по экономической части – Глазьев. В запасе, если что, есть Титов. Главный политолог – Никонов. Для совсем дебильной публики на манеж выпускают Маркова. В номере про евразийство в конце взбесившегося Кургиняна заменяют чуть менее плюющимся, но вполне натурально припадочным Дугиным. А любимейшего народного артиста Жирика страхует в спектаклях вполне заслуженный Милонов, теперь уже любимец. Для особых умников есть Венедиктов с Латыниной на подхвате. Вот и стареющей Мизулиной готовится достойнейшая дублерша. Все амплуа заполнены, гонорары оплачены, представление продолжается, господа. Кукловоды намекают, что и заокеанский большой рыжий шут у них в ангажементе. А это уже они не врут наверняка, хотя, кто знает, импресарио с Лубянки очень цепкие ребята. Наша лихая затянувшаяся Мурка сквозит из всех щелей дырявого купола. Этот цирк никуда не уехал, песенка пока еще до конца не спета. А суть сюрреалистического перформанса звучит совсем в другой песне, которую все знают, это у Шевчука «Пока не кончится нефть». Зеленою весной проблем с головой нередко у Наташи случались. Царь-батюшка во сне на голубом слоне не раз когда-то нашей раскрасавице. Однажды после таких распуск детки завероточил бюст. Кап-кап-кап, давай бегом в больницу, путь, где могут подлатать чердак. Кап-кап-кап, пусть там тебе приснится граф Толстой, Лермонтов, Щацким, без уколов блудника. А скоро месяц май, и снова Николай, бессмертный бог Наташи напивается. Его никак не взяли бересла, такая вот верня расточается. Гуняев от счастья разведет, вся паства билеты Крым берет. Кап-кап-кап, из бюста доят мира, капают рублики на храм. Кап-кап-кап, смотрите, как красиво, капают рублики. Прозвонила на карман. Много дураков, да и с покольмиком. За хлеб сосут нормальным людям кровушку. Богатая страна, да по уши говна. И тараканы бегают, головушка. Найдите еще одну страну, где церковь благословит войну. И тебя вылечит. И тебя тоже вылечит. И меня вылечит.